до вечера было все спокойно вечером э, начались уже провокации с их стороны начали, начали сначала это бросать сначала камни лозунги э, значит люди эти все в масках со щитами э, то есть как бы поначалу все проходило мирно после того как уже где-то было часов 10 вечера на, началось э, уже бросать коктейли молотова э, с рогаток э, железными шариками нас начали бросать то есть все, то есть до до самого утра и так Продолжалось э, каждую ночь. Э, нас забрасывали коктейлем э, коктейле Молотова. Мы горели. Э, значит, мы в четыре человека сразу загорелись и друг друга тушили. Активисты эти были в, в касках, в масках, и они бросали по нам камни. Значит, э, мне э, и товарищам э, товарищу э, еще лица подбегали на нас и монтировками палками с гвоздями били то есть у нас товарищ много товарищей наших в госпитале то есть 19 числа по сегодняшнему что сейчас продолжается до сих пор забрасывают солдат забрасывают нас работников милиции провоцируют лозунги горели все горели тушили нас наши ребята потому что не успевает смотреть потому что очень большой очень большой идет да, очень пресс такой, именно сказать, что пресс большой. Они кричат, что у нас все мирно, но это не так. Это не мирно ничего, потому что вы видите, что как бы, как средневековье какое-то. Шипы были разбросаны. А, они, да, они делали коридор, получается, они на пол э, дорожные шипы ложили. Вот Велять, эти да? Вот. Ежи, ежи, да, ежи, ну, все, в еж... все все, было в ежах полностью. Получается, там же камни были разбросаны при спуске, там же не смотришь под ноги, ну, камни, ну, да, сам, и шипы. Ну, ногу пробило насквозь покажи то есть вот это получается, когда они бросают камнями. То есть вот так вот все и происходит. Вот эта каска, вот эта каска была новая. То есть вот это все, это, это новое. У нас было полностью все выдано амуниция вся полностью, потому что как бы, ну, и вот это все, это от ударов, получается, камней, палок, ну и всего остального. Вот еще. Вот эта каска, это вот моего э, боевого товарища. Это ему вчера на моих глазах вот эту вот каску, просто камни. Вот он мы стояли рядом, и вот ему камень бросили. И вот представьте, с какой-то силой какие. -то. То есть брусчатка вся уже на Грушевской ее нету, просто-напросто. Вот. Это все было на человеке, и это все ему летело в лицо. Это вот мой боевой товарищ, которому это все. И это все дело в мирной демонстрации. Подходят и говорят, мы типа пришли вас полить или резать. Вчера Пошел, подошел с ножом, вчера подошел в 3 часа ночи человек и говорит, я пришел вас резать. Человек был в возрасте кухонный уже просто бой. кухонный нож, кухонный да. Он бой. говорит, я пришел вас резать. Прорезать не получилось, он был доставлен в автозак для дальнейшего там уже, как говорится, расследования. A gente tem menino Это самое, а где а уша? Наш шибы. Шибы. Она сгорела Сейчас Давай. ну, тогда мы к белому подойдем. Денис выйдет, тут расскажешь как я. Удар был такой.